Всем привет! Мы едем в Комарше. По дороге, может, в Тусколь заедем. С ночевкой. Собрались. Сейчас поедем закупаться. Лея, повернись. Ты снимаешь на видео или на фото? На видео. Вот подъехали к Гигену. Мы не успеваем до темна приехать в Комарше. Вот, скорее всего, будем заезжать, когда будет темно уже. Получается, нужно ехать до села Саржас. В селе Саржас есть поворот налево. И там уже дорога идет в Комарше. Мне тоже холодно. Я слышу, как они звучат. Все, мы доехали до нужного места. Вот такая красивая природа. Но мы еще завтра поснимаем. Пока не можем понять, куда ставить палатку. Все, мы расположились. Еле разожгли костер. Потому что все дрова вокруг, они мокрые. Жарим грибы. Классно, да? Очень вкусно. Я первый раз такой вкус чувствую в грибах. Это было вот так быстро, что видно, что он вот так делал. Вот твой. Мы проснулись. Сегодня солнца нет. И козёлы. Они не заканчиваются. Уже долго идут. Вот получается наша палатка. Напротив вот такая скала. С этой стороны пещера. И где-то там наверху водопад. Сейчас мы туда пойдем. Это китайская традиция. Давай, проходи. Вот и водопад. Возьми.
Аккуратно здесь проходи, не наступай на воду. Ой. И еще это какой-то. Алмаз. Это пещерный алмаз. Здесь, оказывается, много людей собираются днем. Ночью мы вчера одни были, и вот уже 4 машины, 5 машин подъехало. Все, мы собираемся и дальше едем на Тусколь. Тут прям очень много машин стало. Дорога на Кумырши несложная. В принципе, на седане тоже можно проехать. На кроссовере смело можно проезжать. Когда мы были здесь последний раз, мы здесь зайцев видели. Еще несколько видели. Что-то ни сегодня, ни вчера не было их. Выезжаем с Кумырши, и вот на выезде вот такая мечеть интересная. Подъезжаем к Тусколю. Сейчас дождь идет. Не получится полетать, поснимать. А вот когда ясно, там вот за вот этими горами видно Хантенгри. Самый пик Хантенгри. Классная водичка, пошлите купаться. Ага, конечно. Ну, Очень вонючая. хотела попробовать воду, Очень узнать, по-настоящему ли соленая. Она такая прям вонючая и грязная, Очень. что мы никогда не узнаем, соленая она или нет. Да, в этот раз не полетали ни на DJI, ни на FPV. И в следующий раз теперь уже приедем, полетаем, поснимаем. Пока, зрители. Всем пока. Всем пока. В селе Саржас есть вот такое старое здание. Вроде кто-то говорил, что это старая библиотека. Там уже пластик стоит, что ли? Да, здесь пластик. Здесь деревянные окна.